Громче, громче, пожалуйста. И будьте любезны, громче могли бы вы изъясняться? Чуть-чуть громче. Мы вроде бы громко говорим. Ой, какой у вас странный акцент. Южно-русский голос, так сказать. Да. да. Вы откуда? А где вы работаете? Сначала ответьте на мой вопрос, потом продолжим беседу. Почему я должен вам отвечать на а почему вы отвечаете вопросом на вопрос? А может быть, я еврей? И что? Это как-то вас, это как-то вас обязывает или оправдывает отвечать вопросом на вопрос? Может вы просто невоспитанный человек и совсем не еврей? задаете вопрос, откуда вы... исключительно э, с целью собирать разведывательные данные о людях, обладающих южно-русским говором. Ну, вас... у вас тоже русский говор? Это -то опрос... ну, так я из Белгорода, я этого не скрываю. А вы почему-то скрываете? Нет. Меня просто поражает то, что каждый человек, вот которого мы встречаем, все сразу же задают вопрос, откуда вам мы? Нет, знаете ли, а знаете, какая, be, а какая штука О. интересная? Большинство. Знаете, как отвечаем мы обычно? Мы отвечаем, то, что мы с планеты Земля. Да, всем хорошего здравия. Это, это прекрасно. Вы, кстати, знаете, что м, тут недавно э -э астрономы европейские, ну скажу честно, европейские рассматривали вот какую штуку интересную, как выяснилось, выяснилось давно, но данные эти рассекретили совершенно недавно планета Плутон, которую лишили звания планеты, теперь какую-то планетоид или какая-то хрень, ну, не суть, она имеет площадь своей поверхности примерно равную площади нашей с вами Великой Матушки России. Вы знали об этом? Нет. Так вот, НАТО предлагает переселить всех россиян на Плутон, в общем-то, чтобы э, не провоцировать войны. Я, например, не очень рад этой идее. Но зато у россиян, говорят, будет своя планета. Делайте, что хотите, говорят. Я не вы Серьезно, зайдите, почитайте. Они уже даже космические корабли строят, которые бороздят Большой театр. Я скажу так, если они действительно хотят, чтобы мы еще и на Марсе были... Не-не, про Марс они ничего не говорили. Там же Маск, Маск уже застолбил. Там же этот, Леня Маск застолбил уже все. Дядя, ты правда сбил? Леня Московский, ты не знаешь Леня Московского? Ну, SpaceX, вот это все вот. Так Сто... это Леня наш. Ну а, как, как чей, а? а чей же? Леня Московский, да. Я согласен с тобой. Так Марс он уже застолбил, а не хочет нас туда тоже пускать, гад. Жадный очень, очень жадный, очень жадный. Он все время вот это вот с Трампом трется и стал очень жадный. В правительство втесался. Не доверяю ему. Сомнителен. И ракеты у него хорошие. Ракеты у нас самые хорошие. Орешник там, кедр, Красавый дубовик. Орешник. Я орешник уже назвал, не надо по два раза. У нас один орешник, не два. Согласен. Мне самое больше нравится то, что у нас каждое такое вот оружие, которое вот, сука, да, ебейшее. Ебейшее. Растение. Все красиво растением называется. Так это же что с советских времен повелось. Так это ж круто. Это, ну, так... так а мы что? А вы, а вы что, не постсоветское пространство? Нет, я просто говорю, что это не мы придумали, а это еще в советское время придумали. Я же еще раз говорю, это не мы придумали, пацаны. Это еще советские завтра люди. Это еще советские люди придумали. меня, вот 33 года мне завтра будет. Это ж, ну, я ж не родился в Советском Союзе, все, не было уже. А, так вы не в курсе, вы просто не в курсе, стоим. да? Ну, ну, все вот эти вот названия, Геоцент, Василек, они все из Советского Союза идут. А у них тоже названия, кстати, прикольные. Вот, знаете, у них а, а, ракета вот эта вот многоступенчатая морского базирования с подводных лодок. А, знаете, как называется? Трайдент. Трайдент и Трайдент-2. Ну, что-то слышал, да, такое. Ну, знаете, как переводится на русский язык? Нет. Ну, они же хитрые, они тогда еще знали. Представляешь, это они еще в советское время знали. Трайдент на русский язык переводится трезубец. Представляете? Вот они готовились еще тогда. И, кстати говоря, главный конструктор вот этой ракеты был инженер, который родом из Новороссии, так сказать, убежал. Когда-то в Соединенные Штаты специально придумал ракету и назвал ее Трезубец, чтобы запускать по нам. Тут вот же негодяй какой а. <сёк> Тоже хитрый, ну, хитрый. Это... Не то, не то, что у нас это орешник. Трезубец, блин. Ну, да, Согласись. Ну, ну вы вот знаете вот э, историю Мар... Марвела. Американская сторона взгляд на мир. Супергероя. Ну да, да, да. Космос. Ну да, ну да. Ну вот у нас то же самое, только вот. Только Масарагж, да? да? Знаете, что такое Масарагж? А Что вы скажете за Сирию? За, за, за Сирию? Как вам вот. И кто из нас, и кто из нас из Одессы, что вы скажете за Сирию? Что я скажу за серию? Вот... Что я скажу за Сирию? Просрали Сирию мы. Просто... Ну не, не мы. Не мы. Сирия себя просрала в первую очередь. Да не скажи, не скажи. Жалко. Мы... жалко, пацанов, которые там полягли за Сирию, когда война там и шла. Каких пацанов? Наших или сирийских тебе жалко больше? Конечно. Да вообще людей жалко. Вообще людей жалко. Если бы мы туда, Если бы мы туда не шли, то никто бы не поляк. Понимаешь? А мы ж туда пошли, ну, и... не, не свободу да. нести. А газопровода защищать. Вот в чем беда-то. Вот так вот. Каждый же по-разному смотрит, да. Да, ну вот и посмотришь. Ближайшие год-два они проложат э, трассы э, мимо нас. И цена на газ просто гэпнется. И наш э, бюджет, уж поверь мне, тоже вместе с газом гепнется. Помнишь, как это было в 89 1991 91 да. году? Два года. Значит, он... два, два года, он... сынки, осталось. Два года. Вот прожрем мы... Не поверю. Я в 2014 году попал в такую блокаду у себя в городе. Я жил на то это время... Это в каком? Получив, в 2014 э, Я э, Слуганская народная республика. Ага. Так ты свой, трофейный. Так вот. И... Я попал в такую блокаду экономическую, что просто жопа. Че это? Мы же вам помогали. Я... Ну зачем ты говоришь? Мы вам помогали действенно и всесторонне. Ну зачем ты обманываешь? Так по зарплатам. Ну, по зарплатам помогали? Я работал в управлении. Я два с половиной года работал за бесплатно. За месяц за пять тысяч. За пять тысяч двести рублей. Ты хочешь сказать, что мы вас обманывали и не давали вам денег? Нет, это официальная зарплата. Не, что-то, пацаны, я вам не верю. У меня, по крайней мере, по моему, по моему ведомству проходили весьма серьезные деньги. А то, что, не, не, -то не то а то, что вы там пона, пона выбирали всяких э, карманников, мягко говоря. А на вас форма одета, это, это что. За это шеврон? рыбацкая, это рыбацкая форма. А шеврон вот это вот впереди. Шеврон рыбацкий, почетный рыбак Белгорода. Ну да, рыбачу потихоньку. Так вот, продолжу. Финансирование, которое выделялось, по моему ведомству, оно было весьма щедрым. А вот то, что выпало, выбирали у себя там э, варье всякое, пришлось немножко прореживать. Зачем же вы идиота выбрали? А как это, а как это погоди, выбирали? Погоди, погоди, так это в любой стороне, в любой стране происходит. То есть, ты, ты хочешь сказать, что у нас тоже вор, да, президент? Ты хочешь сказать Владимир Владимирович я, вор? Я, я ж, ты хочешь, я, ж, я еще я. раз повторяю, ты хочешь сказать Владимир Владимирович вор? Я с планеты Земля, поэтому я же... А а как потому, тебя, что... э, милый юноша, милый, любезный, разлюбезный юноша, как вас зовут? Разлюбезный юноша, как ваше имя? Скажите, пожалуйста. Разными полномочиями. Да нет, у меня полномочий. Были бы у меня полномочия, мы бы у меня в кабинете разговаривали. А так я просто знакомлюсь с вами. Как вас зовут? Кабинет начал. Мужчина. Не люблю я вас трофейных. Вы всегда вот во всем сомневаетесь. Положиться на вас нельзя, честно. Трофейный? Ну, какие вы? Трофейные. Ну, об, обоснуйте, значит. Ну, вот тебе 33 года. Ты Советского Союза не видел. Топить за него, в общем-то, не мог. Получил, наверное, в 2014 году нет, в 14-м еще не получил, маленький, наверное, еще был. Получил, наверное, паспорт вражеского государства, учился во вражеской школе. Тебе там в голову напихали всякого всякого бандеровского э, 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 всякой бандеровской пропаганды. А теперь ты и туда, и сюда. Во всех странах у тебя президента воры. Я тебя и спрашиваю, в России тоже президент вор? А ты молчишь? Вот как к тебе относиться? Трофейный. Он и есть трофейный. Ты и не наш, и не их. Ты на двух стульях. Ну, ну, допустим, так вот, почему? так к тебе и относиться. Вот ты, допустим, 33-летний пацан. А в армии явно не служишь. Вот явно же не служишь. В полиции тоже не служишь. Просто где-нибудь подворовываешь. Какого чиновника подкармливаешь? Какого чиновника подкармливаешь взяточками, чтобы он тебе разрешал э, заниматься какой-нибудь деятельностью? Молодец, Сигареты продавать какие-нибудь там контрафактные, да? Э, Какую-нибудь продукцию через линию соприкосновения продавать, да, потому что там же ж выгоднее, наверное, да? Ну, вот, я говорю, троф... унитазы, вот я говорю трофейный. Трофейный. Унитазы, терп... Ну не знаю, что у тебя там с унитазами, а тут тебе виднее. Это ты следователю будешь рассказывать. Я с тобой как с человеком пытаюсь общаться. Так что с Путиным? Тоже вор? Ну, твои же слова а во всех странах воры. Зачем провокация? Какая Это же провокация? Нет, твои нет. слова, я тебя цитирую. Ты сказал, во всех странах такие я сказал, руководители. Любой политик вор. Любой политик вор. Вот и спрашиваю. Владимир Владимирович тоже вор? Я ответил на ваш вопрос. Любой политик вор. Прекрасно, прекрасно. Это ответ. Это... Поэтому я и называю ну, вас... Не считаю... Поэтому не только я называю вас трофейными, а вот вся наша рабатская ассоциация э, подобных вам называет трофейными. Потому что положиться на вас нельзя. Вы предали одну страну, предадите так же точно и нас. Завтра придет какая-нибудь НАТО расфуфыренная, вы под нее ляжете. Вам же все равно. Красиво вы рассказываете. Да, мне бы начальник байки писать, сказки такое русская весна знаешь. ну откуда же я же рыбак откуда вот вот и рыбачьте дальше вот я и рыбачу вот и нарыбачил. Иногда смотри какой у меня туда, куда смотри какой, туда, куда какой у меня туда, хороший улов ты мне про русскую милой. про русскую весну Но... мне не рассказывай тебе 33 года а в 2014 году тебе было 23 года ты щенком еще был воспитанным кстати вражеской страной поэтому и сомнения у меня по поводу тебя серьезные Поэтому Делитые сомнения по поводу тебя у меня весьма серьезное. Нельзя вам доверять, мальчики, нельзя. Посмотрите, а что произошло с Плотницким. Я расскажу сначала, а потом спросишь. Окей. Ага. Что произошло с Плотницким? Ладно, что лапа, произошло? Щелков в тюрьме, к сожалению, акушка. мальчики. В тюрьме. Что? Акушка как поймать? Кого акушка поймать? Рыбак. А кушка, а окуня? окуня. окуня хочу ловить. Ну я вас научу. Вот хотите приезжайте ко мне в военкомат, ну, я вам, ну, да, давайте, я вам, давай. я вам, я вам все снасти выдам, все, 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 все снаряжение да. выдам для ловли окуней, честно. Приезжайте. Окунь. Я больше увлекаюсь мирной рыб, рыбой, честно. Мне нравится. Вот нравится. поэтому я называю такие как вы трофейными. Вот ты одел на себя. Шапку 5.11. Рассказываешь мне про русскую весну и про мирную рыбу одновременно. А кто же родину защищать будет? Или у тебя другая какая-то родина? А что значит 5.11? Или у тебя какая-то другая родина? Какая мне Россия? сейчас важнее про родину. Кто ее защищать будет? Или у тебя не Россия родина? У меня Россия, Будучи родившийся при Украине. В украинском СССР еще будущее. Ты же не родился в украинском СССР, тебе же 33 года всего. У СССР. Ну Такobre, так тебе 33 года, ты не мог ну, не родиться. Ты не мог родиться. Ну, как-то вот так не получается, понимаешь? У меня свидетельство мне У меня свидетельство Ладно, хуй с ним, я хорошо. Я родился при Украине. Так как, что твоя родина? Украина или Россия? то что я ближе к россии вот поэтому, вот поэтому, и, я, вот, поэтому россии. вот поэтому я вот вот поэтому я называю таких как вы трофейные ты от... родился при Украине а чувствуешься ближе к России. От... а вдруг от... что-то от... ветер от... какие-то заработки от... какие-то от... заработки от... пойдут от... да я тебе объясню какие-то заработки у тебя пойдут откуда-то ближе из Китая, из Кореи, из Соединенных Штатов. И ты туда переметнешься. Именно отсюда и есть термин трофейный. Именно потому, что вам все равно. Потому что у вас, мальчики, нет родины. Россия вам не родина. Украина вам не родина. У вас родина там, где заработки. Где родился в смысле, в Украинской ССР так же точно как и ты. То есть, на, на Украине. А, в Украинская ССР. Но живу-то я в Белгороде всю свою жизнь. Ты, ты выбирал, где родиться? Нет, конечно, нет. Мы так тоже. Так, я понимаете, в чем дело, пацаны. И паспорта украинского не имел, а вы имеете, имели? Не, не имею. Ну, но а родился не ты имел, в Украине. Ну так что? Это же СССР был, а его нет теперь. А его теперь нет. А, мальчики, так СССР походи, теперь нет. Походи, так а если бы я родился в 23-м даже году? То есть у меня сын родился, допустим, в 23-м году. Он уже гражданин России, угу. правильно? А то ты, ты нет, а ты ни туда и ни сюда. Он ты он сначала был гражданином он... Украины, потом гражданином ну, ЛНР, вот теперь там, гражданин вот России. Маски, вот ты на трофейный маски настоящий. Маски, Мужик, ты у матова, ты все услышал, все круто. В натуре ты. Чего ты? Ну, я с тобой, тобой не ругаюсь. Я же с тобой вежливый. Я просто даю определение твоему поведению. Двухстульный, трофейный. Двухстульный трофейный. Ну вот видишь, как оно обернулось. Советского Союза просто больше нет. Я не знаю. Знаешь что, вот ты говоришь, я трофейный. А я тебе вот просто скажу, ты раненый, раненый в голову куда-то, ну хуево, брат. Ну я слушаю тебя, слушаю, я тебя внимательно, внимательно слушаю. Ты так считаешь, приедь сюда, что ты там... Я в Белгороде, Че, я? куда, ты же не говоришь куда, я приеду. Приедь в Лучий, бать, ко мне в гости, в ЛНР. давай. Брат. Так с удовольствием. Мы приедем со всей, так сказать, Привет. бригадой, подпишем контрактик и отправим его защищать родину. Ну что ж нет-то. Какая бригада? О чём... Со своей бригадой. Рыбаков. Зачем ты мне своей бригадой Р... Ты что, где я тебя пугаю? Шапкин. Ты с ума сошел? Ты о чем? С чего я бы это я тебя пугал, это... косатик? Ну какое пугаешь? Я тебя призываю наоборот к любви к родине. Призываю перестать быть трофейным. Вот к чему я тебя призываю. Чем я тебя пугал-то? Мы же с тобой сограждане. Так сказать, собратья и со сестры, мать твою. Ну... ну, хорошо. Мы приедем, девочки заполнят бумаги и пойдем, так сказать, вместе служить. Да, у тебя нет других аргументов, да? Ну, у тебя аргумент только перейти на личность. Ну, потому что да. Ну, Все, да? Ты, ну, да. Ты, и, ну, вот тебе сказать нечего. Тебе было 23 года. 10 лет назад тебе было 23 года. Ты был вполне себе сформировавшейся личностью. Родил сына. Родил уже сына. Рассказывать про Давай, то, что у тебя не было выбора, где родиться, совершенно глупо. Если бы ты любил Россию, ты бы уехал в Россию жить. Понимаешь? А ты сидел и ждал. Ждал, чтобы прийти на все готовенькое. Вот поэтому таких, как ты, у нас и называют трофейными. Потому что доверия к вам ни малейшего нет. Разве можно доверять... Разве можно доверять личностям, которые и сейчас продолжают, и сейчас продолжают сидеть на двух стульях? Разве можно? Ну как вам можно доверять? Да хотя бы какой-то интеллект, в отличие от вас. Слава России, скажешь? Нет, конечно, я же не дебил, как ты. Так, друзья, не зупиняємось. Допомагаємо війську. Не зупиняємось.